Slimline – магнитная трековая система от бренда Denalux с шириной видимой части трека всего 13 мм. Выглядит на потолке тонкой линией, глубина монтажа 41 мм. Варианты монтажа – подвесной, накладной, встраиваемый в гипсокартон, либо натяжной потолок. Трек может быть разрезан в любом месте, как прямо, так и под углом 45 градусов, что позволяет создавать прямоугольные конструкции на потолке. Изящный дизайн, широкий ассортимент светильников и доступная цена делает систему Slimline хитом продаж.